После битвы в лесу Сунга в 711 году кыргызы на Енисее восстанавливались более 100 лет. Все это время кыргызы платили дань сначала восточным тюркам до 744 года, а затем и уйгурскому каганату. До 820 года было много попыток стать независимыми, но они не имели успеха. И только в 820 году кыргызы на Енисее стали достаточно сильны, чтобы бросить вызов уйгурскому каганату. Кыргызский Аджо объявил себя каганом. Это было вызовом уйгурскому кагану и веской причиной для начала войны, потому что каган — это повелитель всего кочевого мира. А в Центральной Азии мог быть только один каган. Уйгурский каган отправил войска на Енисей, которые были разбиты кыргызской армией. Между кыргызами на Енисее и уйгурским каганатом началась война, длившаяся с переменным успехом 20 лет. В конце, воспользовавшись охватившим уйгурский каганат падежом скота, болезнями и внутренней междоусобицей, Аджо отправился в поход на столицу уйгуров. Кыргызский Аджо пишет ультиматум уйгурскому кагану: «Судьба твоя решена, я скоро возьму твою орду, где у входа привяжу своего коня и подниму свое знамя. Если хочешь потягаться со мной, приходи немедля, если нет, то убирайся с моего пути». В 840 году кыргызы победили уйгуров, и Аджо воздрузил свой флаг в столице уйгурского каганата Ордо-Балыке, ограбил город и стал каганом в кочевом мире. Около 100 лет существовал кыргызский каганат, который позже назовут кыргызским великодержавным государством. Имена кыргызских предводителей до нас, к сожалению, не дошли. Есть версии, что предводителя кыргызов перед походом назвали Манасом. По одной из версий, Манас или его прообраз жил в это время. Кыргызский каганат продержался недолго. Причиной тому стало рассредоточение кыргызских племен по большой территории. Ведь теперь уже кыргызский каганат простирался от Сибири и Монголии до Ферганской долины.